Разряд! Всем привет, друзья! Сегодня я вам покажу, как можно легко проверить кнопку подсоса карбюратора бензопилы на исправность. В последнее время кнопка подсоса на этом штиле перестала работать, но она не сразу отказала, а постепенно теряла свою функцию. Если кнопка полностью исправна, то внутри мембраны, то есть этой самой кнопки, находится бензин. Так было изначально. Но постепенно внутри кнопки, мембраны, на которую мы нажимаем, стал появляться воздух. И с каждым разом воздуха в ней становилось больше, а бензина меньше. А потом бензин и вовсе перестал попадать в мембрану. Тут может быть два вида развития событий. Либо кнопка вообще не качает, либо качает воздух, но не бензин. Вот этот шланг идет с кнопки на карбюратор. Он подающий. В первую очередь давайте проверим его. Вообще качает кнопка или нет. Да, кстати, вот и наш подручный инструмент. Пустой шприц. Подсоединяем его к подающему шлангу. А если этот шланг подающий, значит при нажатии кнопки через этот шланг в шприц что-то должно подаваться. В шприце будет создаваться избыточное давление. Избыточное давление будет выталкивать поршень, что мы и наблюдаем. Просто по какой-то причине она не засасывает бензин. Но это, как говорится, уже другая история. Возможно, неисправен всасывающий шланг. А возможно и мембрана. Но эту кнопку со всасывающим шлангом мы проверим на герметичность чуть позже. А теперь давайте, на отдельно взятой кнопке я вам покажу, как кнопка должна работать на избыточное давление и на разряженное. Вот совершенно новая кнопка. В исправном состоянии она в одном шланчике должна создавать избыточное давление, а в другом разряженное. Давайте проверять. Один шланг на кнопке надет, подсоединяем второй, и к нему же шприц. Отмечу, герметичность соединений хорошая. Это всасывающий шланг. Потому что кнопка – это своего рода обратный клапан. Пропускает только в одну сторону. Теперь давайте оденем шприц на подающий шланг и посмотрим, создает ли кнопка давление или нет. Да, кнопка рабочая, давление создает хорошо. А вот теперь будет проверка кнопки на разряженное давление. Если кнопка рабочая, то при нажатии на нее она внутри шприца создаст разряженное давление. В этом случае поршень уйдет внутрь корпуса. Как мы видим, кнопка полностью исправна. Но она такой и должна быть, потому что новая. Еще для проверки. На одном из шланчиков шприц воздух не может всосать, а на другом вытолкнуть. Это правильное рабочее положение кнопки. Если же шприц на одном и том же шланчике может воздух всосать и вытолкнуть, значит кнопка неисправна. Ну вот, на примере отдельно взятой новой кнопки я вам показал, как ее можно проверить. Ну а теперь давайте проверим всасывающий шланг подсоса на действующей бензопиле. Вот он, этот шланг, на конце которого стоит фильтр. У тех моделей бензопил, у которых нет кнопки подсоса, этот шланг напрямую идет в карбюратор. Снимаю фильтр и подсоединяю к этому шланчику другой шланчик со шприцем.
Для начала попробую шприцем создать давление в шланчике. Если шланчик порван, значит воздух из шприца свободно пройдет в этот шланг. Поршень в шприце до конца провалится в корпус и коснется его дна. Как мы видим, давление выталкивает поршень обратно, значит шланчик цел и невредим. Теперь давайте посмотрим, создает ли кнопка разряженное давление в этом шланчике. Я качаю, а поршень шприца стоит на месте. Я даже на него нажал, а разряженного давления в шланчике так и не увидел. Шланг грязью забиться не мог, потому что он защищен фильтром. Пережать его тоже не могло, постепенно не пережимает. Значит, остается одно – разрыв мембраны. Кнопка, естественно, под замену. Другие видеоролики о ремонте электро- и бензоинструмента смотрите у меня на канале. Вот список моего контента.